когда мама решила погладить, а Оливер добавить. Да, малыш? Хорошие полотенчики, чистые. От шерсти стирала. Мамусик. Да, мой хороший. Скажи, ну я же кому мешаю? Я просто полежу. Догладим вместе. Да, Заюш. И мой сладкий мальчик. Мой сладкий. Мой хороший. Мой хороший. Котик мой. Строптивый. Котик мой строптивый. Ты же отстань, мать, я в печали.